Значит, здесь работающий камин. Да, он был тоже весь залит этой грязью. Видите, это все до сих пор залито этим, как сказать, глиной, да. Вот, то есть тут это все я выдроила. Но когда сняли пол, естественно, он ниже стал, видите, отсоединилась труба. Возможно, ее можно каким-то образом самостоятельно сейчас подключить, потому что хочется пользоваться камином. Даже если тут этот пол, его не будут сейчас менять, я хочу в любом случае здесь все равно убрать, постелить ковер, спустить сюда эти диваны и пользоваться камином, пользоваться телевизором. Например, здесь Netflix есть, потому что дети приедут на каникулы, гости у нас ожидаются. Ну, то есть хочется уже хотя бы вот это вот безобразие, да, как-то привести в порядок. Какое счастье, что в саду снег, и Биат может мне помогать в доме. С утра он уже выдроил камин от глины, и я начинаю с уборки. Кстати, вот этот пылесос Bosch, он строительный, очень мощный. И я им очень довольна. Он собирает даже камни, и тем более глину. И можно не бояться за то, что какие-то фильтры забьются. Очень рекомендую. Плюс, как вы помните, он отсасывает воду. Итак, сейчас хочу этот неподъемный камин. Под него надо подложить дерево и металл. Пол наш, который был раньше. Сейчас мы его сложим здесь. Поймала себя на мысли, что если бы у нас было больше времени в этот приезд, я бы, наверное, уже бы выложила пол, пусть даже временно, из старых досок, которые сняли. У меня уже есть такой опыт. Не помню, рассказывала вам или нет. Мы когда строили дом в Одессе, у мужа была строительная фирма, и он постоянно забирал рабочих. А мне дал в управление 2-3 помощникам. Так вот, когда он забрал в очередной раз рабочих, я сама выложила пол 60 квадратных метров ламината. Причем я не знала даже, как это делается. Все методом проб и ошибок. Ну, конечно же, без подрезаний. Мастера были в шоке, почему я решила их лишить работы, но доделали молча. Второй опыт был у меня в квартире в Швейцарии. Мы с Биатом точно так же, не дождавшись мастеров, которые были очень заняты, а нам нужно было срочно переезжать, купили ламинат в магазине и сами уложили. Кстати, реновация нашей квартиры в Швейцарии тоже есть на этом же канале. Плейлист называется «Ремонт в квартире», по-моему. Тоже очень интересно. Я очень много чего делала своими руками. Обожаю такие работы по улучшению. Ну а теперь челлендж. Нужно не просто передвинуть этот тяжеленный, неподъемный камин, а под него подложить вот эту конструкцию из дерева. Я, конечно же, ввела в пазы этот ламинат, но все равно его особо дергать нельзя, чтобы он не распался. А самое главное, как это все сделать при тяжеленном камине. Ну и тут у нас с Биатом опять возникают споры, потому что каждый видит по-своему, под своим углом эту работу. Посмотрим, что из этого выйдет. Das ist Sinn. Und колеса schon kaputt. Räder. Das ist zu schwer, weiß nicht, wie willst du das sagen? Jetzt könnte ich schon diese machen. Verstehst du? Ja. Wir brauchen nur das. Aber ich kann von hinten nicht. Verstehst du? Kann ich probieren. Ich war ja vorne, habe geschaut. Okay, jetzt kannst du raus und dort fahren. Ich kann. Nein, kannst du dort fahren mit dieser Maschine? Ja, schön wieder. Ja, und jetzt. Ja, und jetzt. Jetzt. Und jetzt. Einfach nach Ja. links. Verstehst du? Einfach. Nein. Проблема, что этот камин такой тяжеленный, что его нужно тащить.
и тащить за собой, а не впереди себя. И поэтому не с каждой стороны можно его поддеть. Но ничего, мы будем стараться. Вроде бы кажется, какая ерунда, нужно всего лишь на пару сантиметров сдвинуть его влево. Но у нас на это ушло больше 3 часов, если честно. Ja, no, blieb. Du musst zu sich. Ja, Du ich musst muss zuerst, dass er hoch ist, dass er fahren kann. Groß bei dir. Nein, das geht nicht so. Du sollst nicht hören. Und jetzt hole ich noch eine Holz. Okay, kannst du das nach unten? Ich mache dieser und dann wieder zurück. Ja. Und dann können wir mit dieser vielleicht schieben, oder nicht? Mit Holz. Nein, sicher nicht. Du hast keine Chance zu das schieben. Zieh diese weg, diese Wagen weg. Aber nicht diese Seite, nicht andere Seite. Hier musst du schieben. Warte jetzt, ich schiebe noch gar nicht. Stopp. Was machst du da jetzt? Jetzt hole ich eine Holzbank, dass ich nicht so fest abkippen muss. Da, ein Holzblock. Dann habe ich mehr Distanz und dann geht es besser. А Беат надо мной смеется, говорит, какой же я инженер. Ну, мне сложно ему объяснить, что у нас инженер обозначает не инженерную профессию, а как в Швейцарии сейчас терапевт. Я инженер по управлению и организации перевозок на морском транспорте. А управлять и организовывать у меня очень хорошо в жизни получается. Смеемся над ним, несмотря на то, что приходится спорить. Но, как вы знаете, ремонт мы уже пережили, потоп мы тоже пережили. Надеюсь, и этот день мы тоже сегодня переживем. Обойдется без драк. Wenn er nicht, wenn dieser Pneu nicht zu wenig ist. Grundsätzlich. Das abkippen. Wo fährst du dann? Vielleicht werde ich sogar noch hinten und nachher ziehe ich nach vorne, weißt du, mit dieser. Wie ist das jetzt geht. Gut. Räder so kaputt. Ja, ja. Hilf schnell das Stoßen hier. Сделайте тише, уберите от экранов телевизора детей. Ho, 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 ho. Aber wo bist du? Nachher. Wart. Колеса, Jamal Räder. Ja, Räder sind kaputt. Колеса сдулись. vielleicht müssen diese. Alte. Mehr. Weißt du, diese mit harten Rädern holen. Weißt du, dass er nicht zusammenfällt. Ja, ich habe das. Du musst so machen. И раз, и два, и раз, и два. Было кинология. Раз, два, раз. So, jetzt geht schon. Тихо. Теперь, подожди. Уже egal wie. Jetzt ein bisschen nach links. Ja, da kann man nachher schon, da können wir nachher schon etwas auf diesem Blech, können wir dann schon etwas fahren. Auf dieser Ja. Höhe kommen. Also probieren wir jetzt. Die Press. Opa. Super. Gut, ein bisschen nach links, Warte, vielleicht noch diese ganzen Schieben, ne? Das kommt nach vorne. Aber diese können wir nicht mehr schieben. Ja, diese. Nein, Boden schieben. Nein, geht nicht mehr. Außer Noch ein bisschen. wir fahren noch mal retour und dann versuchen wir dieser noch etwas schieben. Machen wir so gerade. Aber ich kann nicht mehr nach, wegen dieser Füße kann ich nicht mehr nach unten. Wart, stopp. Weil ich meine, wenn du einfach weg von dieser Platte. Du musst nicht drehen. Warum drehen? Was machst du da? Warum nicht so und nachher wieder zurück? Warum dieser... Dann bin ich nachher muss ich 100, bin ich falsch. Nein, ich mache Zum nicht. Ziehen, ich muss ja ziehen. Okay. So, So. jetzt machst du noch. Ist Nein, richtig? du bist immer noch auf.
So. Und jetzt geht. Warte. Was meinst du? Bruder muss noch kommen. Also, das ist Mitte. Und dann kommt ein bisschen nach vorne. Willst du noch mehr? Etwas noch so, ja. Ganz wenig. Gut. Und diese. Etwas nach hinten vielleicht, ja. Gut. Ja, ist gut. Also jetzt fahre ich doch auf diesem Versuch dann zu kehren. Oh. Oh. Iu. Warte, das muss in der Mitte sein. So. Das ist dann wieder wenig. Ah, Господи, eben, du musst ganz drehen jetzt. Warum? Hast du das nicht drehen? Kommt er nach unten? Ich will da oben bleiben. Einfach vorne. Ja, jetzt steht. Einfach, ohne Worte. Gut, können wir das nicht? Warte. Stopp. Aber warte, wir müssen schauen, wo ist diese Tube. Das ist zu hoch jetzt. Also okay. Sicher nicht. Aha, so. Oh, so. Einmal so. Sicher. Nein, nicht auf. Drei, ich stehe auf nicht auf. Nein, warte, zu richten. Zuerst richten. Richten. Ist gut. So, ja. Achtung! Dabei, drehen wir. E. Warte. Du bist nach rechts, ja? Drehen wir nach rechts. Ein bisschen auf mich. Das ist zu weit. Ja, ja, jetzt müssen wir aussehen. Jetzt stehen wir schon richtig. Auf mich? Achtung. Richtig. Dieser Boden ist. Noch ein bisschen. Der Boden ist nicht gerade. Aber noch. Das ist, du musst ein bisschen nach rechts. Siehst du? Fuß muss hier ein bisschen. Das ist jetzt Ja. grün. Deswegen habe ich Tube gemacht, dass wir sehen. Gut. Noch mehr? Warte. Ein bisschen noch. Paar Millimeter. Oh, jetzt gut, ja? Gut. Schau mal hier, muss das nicht ein bisschen nach runter durch. Und ich würde auch diese drehen, warte, dass diese drehen, kann man das, dass diese hinten geht. Oder war das so? Weißt du, komisch. Aha. Okay. Ist das richtig jetzt? Nicht? Andere Seite. Schau mal. Wo ist Schruppe oder kein Problem? Nein. So. Hier ein bisschen noch Nach hinten, der oben ganze. und nach hinten. Ja. Hier. Warte. An der Seite, stopp. Noch mehr. Oh, jetzt ist gerade. Jetzt ist super. Ein bisschen. Ja, ist nicht ganz schön. Hier, aber egal. Ah Besser ja, jetzt so. provisorisch geht schon. Jetzt besser so, weißt du, weil du das öffnest. Also muss vorne mehr Schau haben. mal, Ja, sicher. muss ja, sicher, das ist normal. Hat immer vorne mehr. Immer. Боже, даже не верится, что мы это сделали. Глаза боятся, руки делают. И, как видите, вместе все равно это делать интереснее. Конечно, можно было бы спросить, а почему не вызвать мастеров,
чтобы они это делали. Вопрос, где взять мастеров в выходной день, когда мы приезжаем только на выходные. Ну и, как вы понимаете, во Франции, я уже заметила, тут очень странный режим работы у людей, поэтому ждать, когда освободятся мастера, не хочется. Тем более, что у нас есть на это время. А вы любите сами что-то делать или любите делегировать профессионалам? Наверняка они бы сделали эту работу очень быстро, потому что знают, под каким углом работать, каким инструментом, куда тащить, куда тянуть. А мы, два совершенно разных человека, пытались найти золотую середину. Но в итоге получилось. В этой комнате тоже я заметила много паутины. Особенно они любят на окнах плести свои сети. И сейчас попрошу Беата, чтобы он этим раствором полностью все балки наверху обработал. Потому что, честно говоря, я не достаю до потолка. Очень уж высокий здесь. Боже, какое счастье наблюдать за результатами своего труда. Заработал камин, все отлично получилось. Спасибо за просмотр.